Все, друзья, на сегодня наша поездка закончилась. Порядка 100 километров мы проехали по горам. Сейчас время без 15:05, а выехали мы без 15:11. 6 часов почти беспрерывного катания. Вот. Ну что. Ну а о том, как мы покатались, вы увидите в ролике. Всем привет, с вами был Макс Фиш.
Здесь мы в прошлом году не были, но это считается основная смотровая грозовых ворот. Но ее уже строили после. Я так понимаю, что здесь фильм не снимался. Но мы с Аней все равно решили сюда доехать, посмотреть. Сейчас, Саню, глядишь? Ну пойдем там пофоткаемся чуть-чуть. Никого там нет, все уехали. Я тебя хоть сфотографирую, ты меня. Согласен.
Что, Сань, на одних грозовых воротах ты сегодня был уже? Ну, теперь на вторых уже был. Мы сейчас с тобой в левой части хребта на грозовых воротах. И, друзья, мы были в шоке просто. Чтобы вы понимали, расстояние, конечно, видео не передаст. Вот горы, которые мы сегодня объезжали. И мы были вот там. Вы потом увидите на видео. Вот эти шарики, мы заезжали за них. Отдаляем расстояние, чтобы вы понимали, вот в единичном формате. Вот это все мы сегодня объехали. Вот эти все горы, все кряхты. А стартовали мы вот из той деревни. Вот из той деревни. Вот. Вот так вот. А сейчас слышим на горе тренировку. На эндурике кто-то тренируется. Езжай, я догоню. Не-не. Поехали.